прокладка 740 это прокладка полностью выполнена из РТИ и на водяных каналах ставятся почонки раньше она была первая 740 шла за подлецу резина была сейчас они сделали вырез и слив после чего она стала считаться евро 7405 740 идет цель из этого пролива но ну, и сейчас нету и на обычный команд ставятся эти 740 идет на металле, литр силиконом, имеет тот же самый еврослив и уже место бача бочонков, здесь залитые отверстия раз, два, три, бочонки уже не ставятся. 740 с бочонками, резиновая, 740-30 из бочонков на металле.